Друзья, всем привет! Сегодня поменяем втулки стабилизатора на автомобиле Toyota. Втулки находятся на стабилизаторе, прикручены скобой к передней балке. Меняются они очень легко. В изношенном состоянии они создают неприятный глухой стук в подвеске на кочках, особенно в холодное время года, когда резина дубеет и стук усиливается. Отпустим домкрат, чтобы рычаг у нас был в исходном положении. Меняются они очень легко и просто. Нужно будет просто открутить два болта, которые держат скобу. Места мало, поэтому неудобно. Короче говоря, берем головку на 12, маленький удлинитель, трещотку и откручиваем скобу. Снимаем скобу и меняем втулку стабилизатора на новую. Пробрызгиваю резьбу ВД-40, чтоб не закисало. Новая втулка уже идет сразу с подкладкой, приклеенной к ней. Прикручиваем скобу на место двумя болтами, затем протянем большой трещоточкой, и можно сказать, что ремонт закончен. Втулка поменена. С другой стороны все аналогично, все то же самое. Кому видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, обязательно пишите комментарии. Всем удачи, пока!